Всем добрый день, с вами Татьяна. Сегодня буду вязать вот такие вот следочки красивые, смотрите. Полностью спицами вязала. Ну и обвязка немножечко крючком. Значит, на размер они у меня сегодня будут 36-37. Сегодня я буду вязать маленький размер. Сразу по подошве вам замерю. По подошве 22 сантиметра. Немножечко пускаем на растяжку. Это в свободном состоянии. Значит, как я их буду вязать. Вязание начну с верхней части, провяжу верхнюю часть, потом перейду на мысок, довяжу до мизинца, убавлю несколько петель, сделаю обвязку по всему слитку, подъем вот этот вот сделаем, перейду на подошву и закончу вот задником. Значит, вязать так буду. Так, спица номер 2,5 я сказала. Пряжа у меня в 100 граммах акрил, это турецкий, в 100 граммах 250 метров. Довяжу сейчас, закончу видео, посмотрю, сколько у меня останется, значит, пряжи. Ну, я думаю, полмоточка уйдет, не больше. Значит, в процессе вязания буду детали измерять в сантиметрах. Что сейчас хотела сказать. Размер, если больше, размер у нас будет увеличиваться вот по мыску. Значит, довязываем мысок до мизинца. Там будет несколько у нас убавок. И вот здесь у каждого будет своя длина. Если, допустим, у вас 39 размер, опять же, вот длина вот здесь вот у нас увеличится. Ну, и опять же, примеряйте, потому что у всех плотность вязания разная, пряжа может быть разная. Я вот сейчас связала по этому метражу 250 метров, примерила на 36-37, сидят отлично. Соседка забегала ко мне, не успела сфотографировать. Так, ну что, переходим к вязанию. На спице номер 2,5 я наберу 59 петель. Обычным способом наберу 59 петель у меня, потому что узор у меня так сложился, поэтому я набираю 59 петель. Значит, наберем 59 петель и провяжу 4 ряда лицевыми петлями. Так, набираем и 4 ряда, то есть получится 2 дорожки. Смотрите, 2 дорожки вот таких вот. Я провяжу 2 зубчика, провяжу лицевыми петлями, потом перейду на белый цвет, потом опять далее буду вязать поточной вязкой. Сейчас наберу петли, провяжу 4 ряда, к вам вернусь. Провязала я 4 ряда основным цветом, сразу подвязала белый цвет. Теперь следующую, первую снимаю. У меня 59 петель вместе с кромочными. Это я вот забыла сказать. Первую снимаю, вторую провязала и третью провязала. Одну петлю провязываю белым цветом. Все вяжу лицевыми. Одну белым провязала. 3 основным цветом провязываю. Опять одна белым. Все, так буду вязать до конца ряда. Одну белым провязываю, одну петлю белым, 3 основным цветом. 3 провязала. Нить перебрасываем в одном направлении все время. Так, вяжем так до конца ряда. И по изнаночной стороне потом провяжем все точно так же по узору. Довязываю ряд до конца. В конце у меня 1 белым и 3 основным цветом остались. Кромочную я провязываю изнаночной. Перешли на изнаночную сторону. Первую снимаю. Опять все провязываю лицевыми. Зеленый, ой, основной цвет над основным, белый над белым. Нить перекрестили здесь, чтобы не было дырок. Вот наперед перевела. Все, провязала белым. Опять нити перекрутили. 3 петли основным цветом провязала. Не затягиваем здесь сильно. 1 белым, 3 основным, 1 белым цветом, 3 основным. Так вяжем до конца ряда.
Довязали ряд до конца. Белый цвет не обрезаем, оставим его. Он нам потом пригодится. Так, теперь дальше перешли на лицевую сторону. И еще провяжу 4 ряда основным цветом. 2 вот таких вот дорожки. Значит, белая пусть здесь у нас стоит. Далее все продолжаю вязать лицевыми. Провяжу еще 4 ряда. Так, провязала я вот такую полосу. Давайте я вам ее замеряю. 2 сантиметра она у меня в высоту и ширина. Длина, то есть. Вот, смотрите. 23 почти, да? Так, теперь, что я буду делать дальше? Сейчас я вывяжу вот эту вот деталь. Окошко такое вот у меня будет. Значит, для этого я закрою средние 11 петель. Мне нужно будет закрыть по лицевой стороне. Закрою средние 11 петель. По изнаночной стороне я их наберу. Сейчас первые 24 петли я провяжу. Средние 11 закрою. И оставшиеся опять провяжу 24. Значит, провязываю 24 петли. Я все считаю вместе с кромочными. Так, провязала. Закрываю средние 11 петель. Так, первую провязала, вторую провязала, первую набрасываю. Ну или же закрывайте удобным для вас способом. Одну провязываю, одну набрасываю. Я вот так вот закрываю. Не всегда, но часто. Значит, сейчас закрываю средние петли. Закрою, пока у меня здесь не останется 24. Закрыла средние петли. Теперь оставшиеся петли довязываю лицевыми до конца. Перейдем на изнаночную сторону. И опять же все вот эти вот у меня 24 петли. Точно так же я все их провяжу лицевыми. Провязываем по изнаночной стороне 24 петли. Так, последняя провязала ее лицевой. Теперь убавленные петли закрытые набираю. Вот так вот набираю. Нить вот так вот перекрутила. Набираю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Оставшиеся петли провязываем до конца. Здесь вот аккуратненько, чтобы не было дырки, не растягиваем. Все, вяжем. Довязываем ряд до конца, и следующий ряд по лицевой стороне провяжем все лицевыми, без изменений. Перешли на лицевую сторону, все петли до конца вяжем лицевыми. Вот набранные петли также провязываем. Я вяжу за заднюю стенку, вы вяжите так, как вы привыкли. В итоге лицевая получается у всех одинаковая, изнаночная тоже. Так, провязываем до конца. Так, довязали ряд до конца. Вот так вот получилось. Переходим на изнаночную сторону. Теперь
Первые 24 петли я провяжу лицевыми. Провязываю 24 петли, потом буду делать, немножко расширять. Провязала я 24 петли. Теперь средние 11 петель я буду делать накиды. Через одну петлю буду провязывать с накидом. Так, 24 отвязала. Обычный накид от себя я делаю. От себя набросила. Все, обычный накид. Один накид сделала. Одну провязала лицевой. Один накид сделала. Одну провязала лицевой. Одну набросила. Одну провязала. Одну набросила. Одну провязала. У меня останется здесь тоже 24 петли. Так, и последняя набросила. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24. 24 осталось петли. Я все провязываю до конца лицевыми. Так, вяжем до конца ряда. Так, пришла в конец ряда. Последнюю петельку я провязываю белым. Следующий ряд у меня будет белым цветом, потому что меняю цвет. Переходим на лицевую сторону. Полностью весь ряд, все петли провяжу белым цветом. Все также лицевыми, только белым цветом. Так, вот здесь у нас посередине накиды идут. За заднюю стенку его провязываю, не переворачивая, так как я его от себя набрасывала, поэтому переворачивать мне его не нужно. Он уже получается перевернутый. Провязала. Далее у нас одна петелька провязанная была, ее тоже лицевой. Далее вот он накид. Провязала. Все, так вяжем до конца. Заканчиваем этот ряд белым цветом, провязываем до конца. Значит, все накиды. Все провязала. Со следующего ряда, с изнаночной стороны, я буду вывязывать узор. Такой небольшой ажур будет у меня. Так вот, довольно-таки аккуратно, красивая получается такая полосочка. Так, вяжем ряд до конца. Довязала ряд до конца, переходим на изнаночную сторону. Сейчас будем вязать белым цветом все. Значит, сейчас я буду вязать вот такой вот узор. Смотрите, по узору. Каждый вот этот вот бантик состоит из 5 петель. 5 петель на бантик, 1 петелька между бантиками. 5, 1, 5, 1, 5, 1. Эти 5 петель, из каждой петли я буду вывязывать по 3 накида. Ну вот, 5 петель у меня уходит на бантик. Это я для чего сказала? Если вдруг у вас будет количество петель другое, допустим, у вас большой размер, широкая нога, или там пряжа другая, вы другое количество петель набрали, значит, узор 5 плюс 1, 5 плюс 1. Так будем рассчитывать. Так, рассчитала я, исходя из своего размера. Значит, что я сейчас сделаю? Первую снимаю. Одну провязала, еще одну провязала. 3 петли провязала. Это будут у нас как боковые. Узора здесь не будет на них. Теперь смотрите, вот 5 петель. Одна между ними 5 петель. Теперь из каждой вот этой вот петли я должна набрать 3. Накидами. 1, 2, 3. И вывели. Нитка зацепилась, вот так вывели. 1, 2, 3. Ну или с-под низу, кому как удобно. 1, 2, 3. Только сильно его не затягивайте, чтобы
потом удобно было двигать по спице. Или же вот просто можно 3 петли. Раз, два, три. Еще проще. Я и так вязала, поэтому кому как удобно. Так, значит, 3 крайних. 1, 2, вторая петля. Теперь третья петля с накидом. Четвертая петля. Опять обвиваем 3 раза. И пятая. Так. Что у нас здесь получилось? 1, 2, 3, 4, 5. 5 петель провязали с тройным накидом. Между ними одну петельку провязываю лицевой. Все, опять. Далее 5 петель следующие точно так же провязываем. Ввела спицу. 1, 2, 3. 3 накида сделала. И выводим спицу. Так, одну петлю провязала. Вторая. Третья. Четвертая. Пятая. Между ними одну провязываем лицевой петлей. Все. Так провяжем все до конца ряда. Наберем петли, вот эти вот накиды сделаем. Еще раз так. Первая петля. 1, 2, 3 накида. Вывели, вытащили, сняли. Вторая петля. Раз, два, три. 3 накида. Вытащили, сняли ее. Третья петля. 1, 2, 3. Сняли. Четвертая. 1, 2, 3. Вытащили. И пятая. Раз накид, два накид, 3 накид. Вывели. Все. Между ними одну провязали лицевой. Вяжем так до конца ряда. Довязала ряд до конца, и в конце у меня остается 3 петли. Я их провязываю просто лицевыми. 2 лицевых и кромочную провязываю изнаночной. Так, теперь перехожу на лицевую сторону. Опять у меня белый цвет продолжается. Первую сняла, вторую провязала, третью провязала. Теперь вот эти вот 5 петель сейчас будем снимать со спицы и обматывать их 2 раза нитью. Значит, вот поддела. Этот полностью накид сняла. 1, 2, 3, 4, 5. Нить перевела вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Эти 5 петель обмотаем 2 раза ниткой. Сейчас опять скажет, опять она заморачивается. Так, 1 раз обмотали. И еще 1 раз. Немножечко подтянули. Так, следующая у нас идет изнаночная. Провязываем ее лицевой. Так, первый бантик у нас готов. Следующий опять 5 петель. Снимаю со спицы вот эти вот тройные накиды. 1, 2, 3, 4, 5. Одна изнаночная осталась. 5 сняла, нить перевела. И обматываю 2 раза. Один раз и второй. Подтянули. Следующая изнаночная, провязываем ее лицевой. Провязали. Опять повторяем все то же самое. Так идем до конца ряда. 1, 2, 3, 4, 5. 5 петель сняли. Ой.
4, 5. 5 петель сняли. Еще раз. Обматываю их, обвиваю. Еще раз. 2 раза обмотали. Все, подтянули немножко. Следующая у нас идет изнаночная. Провязали лицевой. Все, третий бантик готов. Опять пошли дальше. Точно так же. 1, 2, 3, 4, 5. Сняли. Ой, запуталась. Опять нить наперед. Вот у нас одна изнаночная, одна осталась. Опять обматываем все. Так, ну еще раз пройдусь вместе с вами, там уже до конца довяжем сами. 5 петель распустили, сняли, нить вперед. Опять я их перебрасываю на спицу. Подтянули. 1 раз обмотали. И еще раз обмотали. Подтянули все. Следующая у нас изнаночная. Провязываю лицевой. Так провяжем всю до конца ряда. Это потом все соберется, таких дырок не будет. Вот видите, вот так вот у нас будет получаться. Довязали до конца ряда, пришли в конец ряда. Я вот последний бантик обмотала, у меня осталось 3 петли. Провязываю их лицевыми. Все, узор на этом закончен. Теперь переходим на изнаночную сторону. Белым цветом продолжаю. Все петли провяжу лицевыми. Так, вот у нас 5 петель. Один, 2, 3, 4, 5. Петли бантика провязали. Следующая между ними изнаночная была. Провязываем тоже лицевой. Опять вот у нас бантик. Провязываем. 1, 2, 3, 4, 5. Все, следующая промежуточная петля провязали. Так вяжем до конца ряда. Так, что у нас здесь получилось? Вот так вот получается. Немножко перетяжку сделала не посередине, подтянула. Вот такие вот бантики. Так, довязываем все лицевыми до конца ряда. Так, довязали ряд до конца, последнюю петельку. Опять я перехожу на основной цвет. Все, белый цвет нам больше не нужен. Теперь переходим на лицевую сторону. С бантиками, с узором покончено. Вот такая вот у нас штучка получилась. Далее, сейчас я провяжу 4 ряда основным цветом, платочной вязкой. И потом перейду на мысок. Вот 4 ряда провяжу и перейду. У меня получится 2 дорожки, 2 зубчика. Опять первую снимаю, все вяжу лицевыми. И по лицевой, и по изнаночной стороне все буду вязать лицевыми. Провяжу 4 ряда, к вам вернусь и перейдем на мысок. Вяжем. Так, закончила я вязать. Вот 4 ряда провязала. Вот такая вот у меня деталь получилась. Теперь перехожу к мыску. Вязание сейчас разделю на 3 части. У меня всего на спицах вместе с накидами, вот здесь я сделала, получилось 71 петля. Значит, на боковые части я взяла
по 25 петель. И средняя на мысок я взяла 21 петля, да? 25, 25, 50, 21, 71. Вы опять же ориентируйтесь по своей ширине, полноте. Может быть, вам нужно быть немножечко меньше или немножечко больше взять на мысок. Я когда полностью отвяжу мысок, опять же замерю это все в сантиметрах. Значит, теперь я сейчас провяжу вот эти вот петли до мыска, а потом перейду на мысок. Эти вот боковые петельки все провязываю. Как всегда, все вяжу лицевыми. Так, провязала петли. Теперь белую нить я здесь обрезала, потому что далеко тянуть не захотела. Подвязала вот здесь белую нить заново. Теперь мысок я буду вязать точно так вот такими горошинами, как вязала вот здесь вверху. Значит, смотрите, через каждые 3 петли у меня будет по горошине, и между ними будет 3 ряда. Через 3 петли и через 3 ряда буду вот так вот чередовать. Ну, не захотела я здесь. Можно, конечно, не заморачиваться и не вязать эти горошки, но тогда как вроде бы голый следок, чего-то не хватает. Поэтому так веселее. Вяжем мысок. Значит, так, первую снимаю, вторую провязываю. Нет, подождите, не снимаю. Первую петельку провязала, вторую провязала основным цветом. Теперь одна белым. 3 основным цветом, 1 белым, 3 основным цветом. Так, вяжем до конца ряда. Так, 3 провязали, 1 белым. Опять 3 провязали, 1 белым. Пришли в конец ряда, довязали ряд до конца. Так, что у нас здесь остается у меня? 3 основным цветом, 1 белая и 2 петли. 2 петли основным цветом довязываю. Так, на мыске боковые крайние петли, наверное, я буду провязывать лицевыми, да? Лицевыми. Так, развернулись. Первую снимаю, опять все провязываю лицевыми. Темный над темным, светлый над светлым. Так довяжем ряд до конца. Далее 3 ряда провяжу основным цветом. И опять в шахматном порядке буду чередовать вот эти вот горошки. Значит, довяжу сейчас до мизинца. К вам вернусь и будем делать убавки. Заодно и замерю, сколько у меня там получится сантиметров, рядов. Так, довязываем так ряд до конца. Так, довязала ряд до конца, перешли на лицевую сторону, продолжаем. Теперь вяжем все точно так же, только основным цветом. Первую сняла и все провязываю лицевыми. Так, белую ниточку оттянула вот здесь вот, переплела. Все. Через 3 ряда повторяю опять вот эти вот горошки, только в шахматном порядке буду повторять. Хотя можно друг на другом провязывать, но я вот в шахматном порядке. Значит, вяжем все лицевыми петлями, дойдем до мизинца, я к вам вернусь и пойдем вязать дальше. Провязываем нужную длину мыска. Так, провязала я вот мысок. Сейчас буду делать убавки. Значит, по зубчикам, по этим дорожкам, если посчитать, у меня получается 18 дорожек. В сантиметрах от уголка вот замеряю. В сантиметрах 8,5 сантиметров. Так, теперь убавки буду делать по лицевой стороне.
В начале и в конце ряда по одной петельке буду убавлять. По изнанке буду вязать без изменений. Первую снимаю, вторую и третью провязываю вместе. Провязала все. Далее, что у меня здесь? Лицевые. Все вяжу лицевыми до конца ряда и убавлю в конце ряда одну петельку. Так буду вязать, пока у меня на спице не останется 11 петель. Так, что у нас здесь? 3 петли осталось, 2 провязываю вместе. Убавила одну, то есть, и кромочную провязали. Все, перешли на изнаночную сторону. Все вяжу лицевыми, без изменений. Перейдем на лицевую сторону, и по лицевой стороне, как я уже говорила, в начале и в конце ряда убавлю по одной петле. Так, сейчас убавлю мысок, к вам вернусь и будем вязать дальше. Вяжем, убавляем петли. Убавила мысок до 11 петель. Теперь обрезала нить. Сколько у меня всего получился? 10 сантиметров. Угу, почти. Обрезала нить. Теперь вот этот ряд, который мы начинали вязать, 25 петель у меня было провязано. Я сюда подвязала ниточку и буду этот ряд продолжать вязать. Наберу петли по всему слитку. Что-то я охрипла с утра. Так, теперь на круговые спицы буду набирать. Значит, здесь вот посередине с уголка наберу одну промежуточную петлю, чтобы не было дырки. Теперь наберу с каждой боковой стороны, провяжу петли 11 петель по мыску и точно так же равное количество петель наберу с этой стороны. Здесь у меня 25, здесь я наберу 24, 11 будет посередине и точно так же с этой стороны 24 и 25. Всего у меня должно быть 109 петель. Так, можно набирать спицей, кому удобно. Я набираю крючком под 2 дужки, захватываю петельку и набираю. Набрала по боковой части, перешла к середине, все петли провязываем, обрезанную вот эту вот нить на мыске, я ее подвяжу. Так, все, потом хвостик спрячем. Так, теперь провязываем все лицевыми. Я мысок закончила вязать по изнаночной стороне, поэтому у меня здесь получаются изнаночные петли по лицевой стороне. Сейчас я провязываю лицевыми. Так, 11 петель провязала. И точно так же наберу на второй стороне. По изнаночной стороне я буду вязать, начну вязать все лицевыми петлями. Так, теперь что у нас здесь? Вот сразу с самого первого ряда захватываю, набрала. Так, наберем петли до конца и полностью все провяжем лицевыми. После того, как набрали петли по всему слитку, по изнаночной стороне, первый ряд прошли все лицевыми. Вернулась на лицевую сторону. Один ряд я сейчас провяжу белой нитью. Далее опять перейду на основной цвет и все буду вязать платочной вязкой. Всего я провяжу 7 вот этих вот дорожек зубчиков. Это полные ряды, 7 полных рядов. Если туда-обратно посчитать, это сколько получается? 14 рядов, да? Вот, вы подъем ориентируйтесь, опять же, по своей ножке, по своему размеру. Значит, кому-то, может быть, нужно будет больше, кому-то меньше. Так, перевела спицы. Все вяжу лицевыми.
Первую сняли. Всё, лицевую сторону лицевыми, по изнаночной также лицевыми. Закончу основным цветом. К вам вернусь. Сейчас провяжу этот подъем и перейдем к подошве. Так, обвязываем следок. Вяжем. Закончила я обвязывать следок. Так, что у меня здесь по высоте получилось? 2,5 сантиметра, чуть-чуть больше. Значит, сейчас я перейду к подошве. Подошву буду вязать на средних 11 петлях. Я сразу вот эту вот сторону опять провязала, дошла до подошвы. Сейчас перейду на 11 петель, но прежде чем начать вязать подошву, я вот этот вот окошко вот это вот свое обвяжу, потому что потом, когда следок подошва закончится, будет не очень удобно. Поэтому я его сейчас сразу обвяжу. С какой стороны набрать? Обычными столбиками без накида. Так, закрепила ниточку. Крючок у меня номер 5. Так, ввожу где-то вот под крайние дужки. Захватываю ниточку и обвязываю. Так, обвязываем полностью весь этот разрез. Так, дальше переходим к подошве. Значит, у меня с одной стороны 49 петель, с этой 49, посередине 11. Спицы перевела. Сейчас эти 11 петель я провязываю. Подошву тоже буду вязать все лицевыми платочной вязкой. Провязываю 11 петель до конца. Так, провязала. Теперь нить перевела вперед, развернулись. По изнаночной стороне опять провязываю 11 петель, а со следующего ряда я буду добавлять по одной петельке с каждой боковой спицы. Подошву буду расширять. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Развернулись. Теперь провязываю 11 петель и одну добавляю с боковой спицы. Всего я расширю, у меня будет 15 петель. Вы опять же ширину подошвы ориентируйтесь по своей полноте, по ширине ноги. Кому-то будет чуть меньше петель, может у кого-то будет чуть больше петель. Так, последняя тоже лицевой. Одну добавляю с боковой спицы, лицевой петлей провязала, добавила одну петлю, развернулась. Было 11, теперь 12, 13 добавлю с боковой спицы. Так, провязываю 12 петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 и одну добавляем. 2, 4, 6, 8, 10, 12 провязала, одну добавила, 13.
Так, опять провязываю все эти петли. 14 добавлю здесь и с изнаночной стороны добавлю 15 петлю. У меня будет всего 15. Буду продолжать вязать вот до пятки. Не довяжу 3 рядов, я петли немножко убавлю. Убавлю до 9 петель и на 9 петлях закрою пятку. Если этой длины будет достаточно, можно на нет сойти здесь убавки и просто сделать шов, как я уже говорила. Значит, по ширине, сколько это у меня эта подошва по ширине, смотрите, она небольшая, на 5 сантиметров всего лишь. Так, вяжем, расширяем. Так, расширила я петли. Далее буду вязать, соединять петли с пятки, крайнюю боковую петельку буду провязывать вместе с петелькой с боковой спицы по методу пятки. Значит, так, провязала петли пятки. Теперь последняя петля я буду соединять по лицевой стороне. Петля с подошвы, ой, пятки говорю, петля с подошвы, петля с боковой спицы, 2 вместе провязываю изнаночной петлей. Провязала, подтянула. Развернулись на изнаночную сторону. Опять провязываем все петли до последней. Последнюю соединяю с петлей с боковой спицы. Провязываем петли. Так, довязали вот до последней петельки. Последняя и петля с боковой спицы по изнаночной стороне. 2 вместе провязала лицевой. Все. Развернулись на лицевую сторону. Все точно так же продолжаю. Ой, петля слетела. Вот так вот. Продолжаем вязать подошву. Соединим все петли. Вот не довязывая 3 петель, я к вам вернусь. И сделаем немножко убавки. И перейду на задник вязать. Опять первую снимаю. Остальные все провязываю лицевыми. И последнюю петельку соединяю. 2 вместе провяжу изнаночной по лицевой стороне. Так, вяжем, заканчиваем вязать подошву. Так, провязала я подошву, осталось у меня на спице по 3 петли. Теперь я сейчас сделаю убавки, убавлю подошву до 9 петель и перейду на задник. Значит, если вам эта длина подходит, можно начать убавки делать раньше и убавить петли до 1. На нет сойти и просто потом этой нитью вот эту вот заднюю часть сшить. Несколько вариантов сейчас, 3 варианта, как я закрываю задник. Значит, сейчас что мы сделаем? Я что сделаю? Убавлю петли. 3 осталось. Первую снимаю, 2 провязываю вместе. Первую, вторую провязала вместе. Все, убавила. Вяжу до конца ряда и точно так же сделаю убавку в конце ряда. По изнаночной стороне вяжу без изменений. Убавки буду делать только по лицевой стороне. Так, что у меня здесь? 3 петли осталось. 2 провязываю вместе. Последнюю я закрываю. Все. Перешла на изнаночную сторону. Вяжу без изменений все. Так, вяжу, продолжаю делать убавки. Вот у меня последняя убавка. Убавила. Все, последние 2 петли провязала вместе. Здесь петель не осталось. Разворачиваюсь и здесь закрою 2 петли. Довязываю до конца. Так, перешла на лицевую сторону. Все, продолжаю. Теперь перехожу на пятку. Вяжу петли пятки. Все провязываю лицевыми. Значит, закрываем пятку. Под 2 дужками подняла петельку. И последнюю набросила ее. Подтянули. Один из вариантов. Перешла на изнаночную сторону. Первую сняла. Все провязываю до конца. Опять лицевыми. Восемь, 9. Подняла одну. И последнюю петельку набросила.
Опять развернулись. И так буду соединять всю пятку. Первую снимаю, опять провязываю все петли. Под двумя дужками подняла петельку и последнюю набросила, соединили. Все. Так вяжем до конца. Значит, еще один вариант. Допустим, если вы провязали и видите, что вам подошвы маловато, можно здесь добавить по одному ряду еще. Вот как еще можно сделать. Смотрите, провязали петли подошвы. Теперь наберу петли с каждой боковой стороны. Вот на отдельную спицу. Наберу петли и по изнаночной стороне провяжу их все лицевыми. Потом провяжу петли подошвы, ну пятки уже, то есть. Опять наберу на второй боковой стороне, вернусь и буду закрывать пятку. То есть вот на один ряд увеличила. Можно провязать пару рядов, если вдруг вам не хватило вот этой вот длины по подошве. Набираю 18 петель, боковая сторона. Наберу сейчас, вернусь обратно лицевыми по изнанке. Набрала петли по боковой стороне, возвращаюсь по изнанке, лицевыми провязала. Теперь средние петли тоже провязываю лицевыми все. Вяжем до конца ряда. Так, теперь развернулась и набираю по этой стороне. Теперь набранные петли по лицевой стороне я провязываю изнаночными. Далее провязываю пятку, 9 петель у меня на пятке. Все, соединяю, теперь пятку довязала до последней петли. Одну петельку последнюю с пятки, одну с боковой спицы. Точно так, как я вязала подошву, 2 вместе провязываю изнаночные. Перешла на изнаночную сторону, опять провязываю 8 петель, 9 петлю соединяю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 петля, 2 вместе соединила. Все, перешла на лицевую сторону и продолжаю соединять петли. Значит, сейчас закончим пятку. Вот я вам предложила несколько вариантов. Или же на нет сойти, или же вот сразу поднимать петельку, закрывать пятку, или набрать петли и вот так вот закрывать. Значит, закроем все петли до конца. Так, вот такой вот следок получается. И сделаю вверху обвязку. На этом будет все. Что у меня здесь по ширине? 9 сантиметров по ширине. Вот до пятки. — 21. Я там на манекене мерила. Вот, смотрите, растянула. И вот здесь 22. Это так, тихонечко растянула, аккуратненько. Значит, заканчиваем пятку. Я к вам еще вернусь. Так, довязываю последний ряд. Закрываю пятку. Последняя моя петля осталась. Я здесь закрою изнаночной, чтобы вот здесь косичка у нас так и продолжалась. Теперь все, довязала. Закрываю петли по 2 вместе, провязываю. Так, закончили закрывать петли, вывела все нитки наизнанку. Это я все попрячу. Теперь что нам осталось сделать? Обвязать вверх. Вот такой вот следок получился. Значит, что у меня осталось? Вот, ну,
чуть меньше полмоточка, наверное. Так, теперь точно так же, как я обвязывала вот эту вот деталь, прикрепим нитку и один раз обвяжу столбиками без накидов. Так, все, обвязываем, заканчиваем наш следок. Ниточку эту провожу, запутываю ее. Ввела крючок, вытащила нить, захватила, протянула. Так, по одной. Не сильно не растягивайте, так что здесь надо подтянуть. А я на сегодня у меня все. Буду с вами прощаться. Всем спасибо за просмотр. Так, закончим верх. Всем всего хорошего, всем мира и добра. Вот такие вот следочки.